Что меня больше всего бесит в квартирах? Это проходные прихожие. Что это такое? Это, например, как в этой квартире у тебя есть чистая душевая, и ты там чистый, опрятный выходишь из нее и проходишь через грязную зону прихожей, где ты там час назад разулся. И невозможно не разнести таким образом грязь по квартире. Единственное оправдание такому решению, это когда у тебя дома живет большая какая-нибудь собака, и ты можешь ее с улицы завести сразу в душевую, там ей обмыть лапы, да и вообще в целом ее помыть, а потом обтереть и дальше уже пустить в квартиру. Но это так себе оправдание.